Привет! Ты на канале Мастерская Барби! И всех с наступающим Новым Годом! У кого еще нет новогоднего настроения? Ты попал по адресу! Сегодня мы с тобой обустроим комнату по-новогоднему, а именно сделаем вот такой чудесный камин и украшения к нему, носочки и новогодний венок. И комната наполнится теплом и уютом. И новогоднее настроение обеспечено. Поехали! Для начала приготовим детали для камина. Их нужно вырезать из плотного картона. Также его нужно будет обклеить бумагой с изображением кирпичиков, которую можно распечатать. Обклеиваем дно камина и его заднюю стенку и соединяем их вместе. Теперь приклеиваем боковые стенки, хорошо надавливаем и приклеиваем бумагу с текстурой. Обрезаем лишнее. Лицевую часть камина с вырезанным дугообразным отверстием обклеиваем бумагой. Обычно у каминов есть решетка, и наш, конечно же, не исключение. Из проволоки с завитками крутим узоры и красим в черный цвет. Примеряем на нужном уровне и приклеиваем. Внешние стороны камина также нужно обклеить. Вуаля! Теперь, хорошо вдавливая, соединяем переднюю часть с остальными. Еще нужно сделать, так сказать, подставку для камина. Вовнутрь камина ложим полено и огонек, который нужно вырезать из полупрозрачной красной бумаги. Теперь накрываем камин деталью, которая также будет служить нам полкой. Сделаем дымоход, чтобы наш камин выглядел как настоящий. Он состоит из двух больших деталей и двух боковых. Все склеиваем и обрежем лишнее. Нужно же закрыть дымоход, чтобы выглядел законченным. Вот такой классный камин у нас получился. Добавим кое-какие детали. Сейчас увидите для чего. Сейчас мы сделаем такие милые носочки из полимерной глины, чтобы повесить на камин. Приготовим детали зеленых и красных цветов и приступим к украшению, чтобы каждый носочек выглядел по-разному. Можно использовать глину с люминофорным свечением, чтобы детали носочков светились в темноте.
Добавим к ним петельки, чтобы можно было вешать на крючки на наш камин. Правда, миленько получилось? Также украсим камин чудесным новогодним венком. Для этого методом накладывания деталей друг на друга строим пушистую веточку хвои. Теперь закручиваем ее и соединяем два конца вместе. Добавим маленькие красные ягодки для красоты. И добавим большой бант золотого цвета. Запекаем наши изделия 10 минут при температуре 110 градусов. Повесим носочки и веночек на камин. Теперь в комнате царит новогоднее настроение, и можно смело дальше готовиться к Новому году. Так что подписывайся на мой канал, чтобы не пропустить новые новогодние видео с новыми мастер-классами. Поставь этому видео лайк и оставь свой комментарий. Можешь, кстати, написать свою идею для следующего видео. Ну а пока что всем пока! До встречи в новых видео!